Здравствуйте, дорогие друзья! Вас приветствует Галина Конышева. По многочисленным просьбам моих дорогих подписчиков в этом видео я расскажу вам одну небольшую историю об одном мастере и Магдалане, а также о шабаше и о том, что бывает после предательства. Итак, усаживайтесь поудобнее и слушайте. Мастер и Магдалана. Стоял пасмурный октябрьский вечер в огромном старом городе. К дверям варьете «Ирис» стекались толпы зрителей на величайшее представление, готовившееся на скандале. Москва полнилась слухами. Обещали небывалое шоу-программу, как память о том, кто не просто был, а нес свет миллионов, но нет его. Тьма поглотила. Должна была приехать та, что была с ним. Люди ошибочно считают ее вдовой, и некоторые хотели поклониться ей и свое почтение выразить ей. Но сказали миллионы: «Не ходите туда, не пойте там и не предавайте его и памяти его. Ложь там будет править, и не будет света там, и души там не будет, и любви не будет». Но нашлись 6660 и купили билеты, и деньги свои собирали, от семьи отрывали, от себя, но хотели еще раз побывать в том свете, что нес он. Многие годы нес он и сгорел, как феникс. В большом зале варьете 7000 мест. Заполнен он почти на 6660. Публика шумела в ожидании обещанного накануне сюрприза от устроителей концерта. Уже не важно было, что чуть больше года, как убрали из жизни того, кто нес свет миллионам. Многие теперь не могут принять эту несправедливую смерть и подлость, что сопутствовало ей. Но публика 6660 забывчива. Хлеба и зрелищ – вечные запросы публики во все времена. Убийцы того, кто нес свет, всем известны, но никто не наказан и никто не назван. Никто и не собирался их наказывать. Миллионы молчат, зло торжествует, потому что всегда найдется 6660 публика, которая захочет хлеба и зрелищ, и веселую вдову. А все вопросы о справедливости, они мгновения, и легкая память уносит остатки совести. Траур не может длиться вечно. Кто-то умирает, кто-то пьет шампанское, резюмировала женщина с лицом, похожим на лошадь. Эта женщина получила в народе меткое прозвище «Кровавая барыня». Получила по делу, так как на ее совести гибель молодой девушки. Миллионы роптали, были против этого праздника, который назвали шабашем. Они просили, они писали устроителям: «Не надо нам вашего праздника». Но никто не слушал миллионов. Траур не может длиться вечно. И то, что в это время за 900 километров от Москвы обстреливают Донбасс, и идет битва со злом, и смерть собирает свою жатву каждый день молодых мужчин. Праздник продолжается. Кому война, кому мать родна. И это Москва, которая слезам не верит. Москва 21 века. Всего 100 лет назад посетил столицу Воланд со своей свитой. И в этот осенний день тревога заползла во многие сердца, непонятная тоска. Воланд, или его заместитель, или его имитатор, опять здесь. Тьма спустилась на старый город. Зал заполнен. Кровавый бархат кресел уютно согревает тела московских обывателей и гостей, приехавших специально сюда, навстречу с острыми ощущениями. Публике обещали сюрпризы,
И она, потупив глазки, стыдливо шаркая ножкой, сказала лицом женщины, похожей на лошадь: «Но траур не может же быть вечен. Ну и что, что кто-то будет петь его песни? Но это же лучше, чем просто забыть. Да и время идет. Надо думать о сегодняшнем дне. Не судите, да не судимы будете. Мы хотим увидеть вдову и детей. Она обещала нам рассказать, как погиб наш кумир. А песни его пусть поют другие. Вам что, завидно?» Продюсеры этого шоу обещали праздник. Праздновали гибель поэта, мастера, который незадолго до своей гибели объявил, что он на стороне света. Тьма не простила ему и погасила свет. Теперь она празднует. Эти мысли витали в воздухе огромного зала. Равномерный гул, цветастые кофточки, люрекс, накладные ресницы, букеты цветов, улыбающиеся рты, обрамленные яркой помадой, предвкушение. Вкушение. Пред. Тьма организовала в судный день привычный ритуал переноса грехов убийц на глупую расслабленную толпу. Толпа этого, конечно, не знает. Она хочет зрелищ и идет на заклание. Тьма так делала всегда. Всегда убийцы народных поэтов переносят свои грехи на толпу, которая предвкушение зрелищ всегда, без исключений. В темной ложе над партером в глубине мерцали глаза. Черные, слегка длинные волосы, черный костюм сливался с фоном темной стены. Лица не увидать. По всей видимости, мужчина лет 55. Он внимательно наблюдал за залом. Незаметно в ложе оказался еще один человек в белом свитере и спортивных штанах с вытянутыми вместе колен пузырями, что немного диссонировало с праздничным настроением, царящим в зале и с нарядной публикой. Высокий брюнет, вихляя бедрами, сказывался о подхождении по подиуму в прошлом. Он приблизился к черному и тихо сказал: «Все готово, мессир». Покосился на авансцену, где уже мельтешила пестрота неоновых огней. Действо обещало быть захватывающим. «Хорошо вы, моя свита, постарались. Иди к ней, встречай королеву. Да будь учтивее, а то знаю тебя. Нам еще дельце надо важное провернуть. Что вы, мессир, я весь в услужении. Убежал встречать ту, которая в этот судный день Иудеи была названа королевой Баала». В гримерной суете шли последние приготовления к представлению. Пудра, грим, платье, терпкие запахи пота, смешанного с духами. Техники сцены за кулисами бегают, поправляют все перед началом, проверяют. Главные устроители и свита из лицедеев их выбранных щеки надувают, ворчат на миллионы тех, кто запретил им приходить сюда и исполнять песни его. «Это кто же вы такие миллионы, что запрещаете петь песни его? Будем свое делать. Верьте нам, миллионы, кто слушал и любил его. Несите дары ваши нам теперь. Нет его, а мы здесь пришли и встали перед вами. И называем себя мы, ваши боги. Слушайте нас, верьте нам и молитесь на нас. Мы привели вам бога-шамана с бубном и ее, которую ждали вы, как ту, что была рядом с ним. Вот она, и красива, и стройна, и платье сверкает на ней, и жемчуга, и самоцветы горят на ней. Верите ей?» Миллионы молчат, а 6660 кричат: «Да, верим, верим, теперь ты наша королевна!» Бал в самом разгаре, и пляшут, и поют, и радуются. «Чему вы радуетесь?» – спрашивают миллионы. «И что вы пляшете на костях? Мы слезы льем, да и не время плясать. Богатыри наши воюют и гибнут. Что ж вы пляс-то развели, и нет у вас совести? А мы хотим и петь, и плясать.
Оскорбить вечно, как вы, глупые миллионы, не хотим и не будем. Вот она, Магдалана. Посмотрите, какая красивая. Ну и что, что падшая и пляшет на костях того, кого вы любили. Ну и что? Что с ней тот, который другом был, а теперь он рядом с ней и гладит ее и целует ее. А вам и завидно. Вам-то завидно. Нет у вас такого в трениках. Да кто вы такие, миллионы, чтоб судить ее, да и нас тоже? Кто из вас без греха? Киньте камень. А нам она нравится, такая красавица. Ну и что? Что как из борделя. А мы ей верим, верим, верим. Она наша богиня с дискотеки. Она пуп мироздания. Она в центре внимания. Магдалана стоит в ложе и ослепительно улыбается восхваляющей ее толпе. Шлет воздушные поцелуи, ручками машет, приветствует. Все радуются. Какой красивый бал! Магдалана — королева этого бала. Руки тянутся к ней, как той, что знала его. А она актриса сейчас, и роль свою выучила, и платье взято на прокат. Но что с того? Хочу танцевать, веселиться, хочу любить и быть любимой, желанной. Кто из вас без греха? Не судите, да не судимы будете. Немного кружится голова. Ах, зачем регент дал мне это вино игривое? Руки его шаловливые. Ах, пусть будет, что будет. Такой бал больше не повторится. Буду плясать, веселиться. И рада такому вниманию. Идеально все, но нет понимания. У тех, что миллионы, что ждали слова от нее о нем. Немного теплого слова. Но вино было игривое, речь ленивая, руки регента шаловливые. И я, в конце концов, женщина молодая, ну почти, красивая. А что, мне в паранже ходить и слезы лить? Надоело. Свита шампанского! Чернота зловещая над вырите ирис летит в пространство. Отвернутся миллионы. Только 6660 останутся, пока силы есть и пока ноги держат. Королевна наша любимая Магдалана, спасибо вам! Мы любим вас, Магдалана! Тянут руки к ней, берут автографы. А в тени ложи мессир, самозванец, Базилевск. Ада и во и кат. А кат переводится как «палач». На той земле, где идет бой, добра со злом. Как ворон черный угрюмый стоит, ухмыляется, глаз его сверкает от луча сценического, в такт ритма помпезного, демонического, гипнотического, пляшут там на сцене, дергаются, как куклы, как марионетки. И ночь, седая над Москвой, дождливым покрывалом расстилается. И шерстерочки на экранах в такт впрыгивают. И гремит бубен шаманский, и марионетки дергаются в ритм музыки. И еще одна дама важная, помпезная, фрейлина, опытная, сценическая, с Одессы, мамы. Не хотела идти, ну не хотела, но так уж ее упрашивали, так упрашивали. Да не любила она его и знать-то не хотела, но пришлось прийти и песню петь. А сам лжемессир соизволил, не могла отказать, но с намерением, чтоб забыли его ненавистного. И песню спела такую, ишь, как любят его миллионы глупые неразумные. А я спою им «Забудь его, забудь его!» Все пройдет, как дым, и любовь ваша к нему пройдет. И выскакивают опять на экранах шестерочки, когда поет эта фрейлина с Одессы мамы. А вот и хор детский, ангельский, поют, колокольчики переливаются в белых платьицах. Но не детская песня из уст ангельских льется. Песня грустная, взрослая, но с намерением, что был у тебя, Магдалана,
Единственный шанс, но выбрала ты грезы, грезы. И лепестки роз сыпятся, розовые, розовые лепестки, как детские невинные губки. Ах, загляденье, Аннибал! А ведь был у нее, у Магдаланы, единственный шанс, шепнул регент на ухо Василевску, ад его и Като. И ха-ха-ха! Приглушенно засмеялись темные ложи за спиной танцующей, извивающейся красиво и сексуально Магдалане, которая ласкала себя руками у изумленной и восторженной публики. Думает Базилевск. А удался спектакль, прям по Булгакову почти. И бал есть, и мастера сожгли, и песня его, как роман. И своя королевна есть. Головы Берлёза не хватает, а может и есть где, припрятана. Еще раз ухмыльнулся тот, кто в тени, который и ад, и во, и кат. А дальше всем, кто выполнил волю нашу, что убрали его с лица земли, но возомнили о себе, шуты гороховые ходят, надувают щеки, важные, а вы всего лишь исполнители воли моей, глупая свита. Ты кучерявый, черный кучерявый. Никогда не говори, такова моя воля. У тебя нет своей воли, знай свое место. Скажи лучше Магдалане, чтоб скромнее себя вела, то переигрывает. И этому регенту, что трется об нее, пусть тоже выйдет из ложи, а то, вижу я, стали подозревать те, кто на балу, и не танцуется им, а камеры свои направили, что-то заподозрили. Да мало их здесь, шибко умных, а мы им сказочку расскажем и заткнем рты тем, кто слишком догадлив, натравим на них наших шакалов верных и гиен страшных из армии ботов. Пусть резвится Магдалана, не все же ей скромницу играть. Да и вина игристого хлебнула, цикубо. Балует ее регент, старается, ласкается, прижимается. Мысли идут своим чередом. Уж не важно, что загублен он. И ложь повесили, что сам переживал много, перетрудился. Ха-ха, ухмыляется тот, что в тени. А может, и еще что с ним было в той больничке ночью в самое нужное время? Ах, любимые мои числа с 22 на 23, ноль в ноль. Никто ничего не поймет, а если поймет, не докажет. Уже останки сжег тот, кто должен был хранить, как зеницу ока. Ненавидел его и мечтал избавиться от него, этот черный, черный кучерявый. Чтоб самому управлять наследием. И пей, пей, пей. Это ключ к богатству, думал он. Ха-ха. Крошки свои получит и хватит с него. Слишком много косяков. Глуп и нерасторопен. Думал тот, кто в тени. И глаз его иногда посверкивал из темной глубины масонской ложи. Москвичи, как и 100 лет назад, хлеба и зрелищ. Немного беспокоят меня эти миллионы, что помнят его и любят его, и плачут о нем. Ведь до сих пор плачут. Смешно. Как бы ни сорвался контракт, грехи-то надо перекладывать. Базилевск присел в кресло и устало вытянул ноги. Баал подходил к своему завершению. Магдалана извивалась, и лучи прожекторов отражались в блесках ее платья и рассыпались разноцветным дождем по головам орущей и заведенной в экстазе публики, которая развернулась от сцены и поедала глазами богиню дискотеки, и снимали ее на телефоны бесперестанно. Ну да, эти все готовы. А вот те миллионы, думал Базилевск, ну ничего. Не смогут. Возьмем песни, отдадим своим медово-речивым, растащим на куплеты, на ноты, на молекулы. Как они удержат это наследие, когда все в наших руках? Ничего. Сладко потянул усталые ноги, блокированных туфлях, Базилевск.
хрустнул костяшками пальцев, прикрыл крупные маслинные на выкате глаза, положил руки холеные на подлокотники кресла, пальцы длинные, слегка костлявые, а на среднем перстень с черным камнем, бриллиантом, из праха мастера. Однако постарались. Красивый получился бриллиант. Ха-ха. И был бриллиант живой мастера, а теперь бриллиант каменный. Как же не веселиться. Все удалось. Можно секунду отдохнуть. Текли мысли сами по себе в голове Базилевса. Все идет по плану. И то секунда – это, по сути, вечность. Мысли-образы залезла голова Кобзона, поющая «Не думай о секундах свысока». «Чур меня!» – сплюнул через левое плечо лже-мессир. И бал уже был в самом разгаре, и кричали, и слезы лили в экстазе. «Мы вас любим! Спасибо, спасибо! Мы ваши! Мы ваши! Вы наши! Жизнь продолжается! Теперь мы ваши! Ваши!» – кричала толпа в арете. «Магдалана! Магдалана! Спасибо! Спасибо!» А те миллионы сказали «Нет! Мы не хотим слышать фальшивые голоса фарисеев, которые суть ложь! Вы не пришли проститься с ним, лицедеи! Вы не искали убийц, и вы клеветали на него, вы плевали на него, вы говорили, да кто он такой, что его любят миллионы? У него и песен-то нет, три ноты! Они простые для черни, говорили вы, песни его для черни, и голос-то его слаб. За что вы любите его? Ну за что? Любите нас, как его. Но говорили миллионы, нет, не хотим вас слушать, хотим его голос слушать и его песни, потому что в них душа поет, а в вас ее нет. Да что за душа? Какая такая душа? Зачем вам какая-то душа? Что это за душа у него какая-то? То ли дело мы, лицедеи. Вот мы какие, перья у нас разноцветные, губы силиконом надутые, тела татуировками прошиты. Мы визжим и воем, и встанем, и затянем. Затянем, где огни болотные, камыши высокие, и хор лягушек квакающих, а вы говорите «нет». Вы говорите, у него любовь в голосе. Какая любовь? Да нет никакой любви. Слышите, английский хор поет. Какой-то чудак придумал любовь. Да и что голос ваш? Да и что любовь ваша и преданность ваша? Не слышно вас, миллионы. И что вы сделать-то можете? А нас слышно везде и всюду мы. И в каждом утюге. Есть свои тысячи троллей у нас, и покровители у нас высокие. И направим мы на вас, глупые миллионы, свои тысячи троллей, и разнесут они ваше безмолвие по закоулочкам. Бойтесь нас и повинуйтесь нам. Все есть у нас, все усилители, трубы иерихонские, и люди свои в ваших крепостях. И открывают они нам ворота тайные, и накажем вас, что нас не слушаете и не любите. Не хотите слушать наших посланцев медоречивых? Да кто вы такие, миллионы? Слушать вас не будем. Не вы нас сюда выбрали, избранных. Но должны слушать и дары нам нести, чтобы мы разыгрывали перед вами ваших богов. Вот пришло же 6660, а вы миллионы будете смотреть, как мы растаптываем его память, вашего мастера. Мы распнем его, мы уничтожим память о свете, его, потому что мы ваши боги, а не он. Он простой сирота, а мы вкусно кормленные, чрево наше всегда сытые, масло, мед, да и икра черная. Перьями и блестками мы украшены, и повязками разноцветными, и платья наши нарядные, машины черные да быстрые, дома просторные, не то что ваши халупы бедные, да одежда ваша восточная, с базара, ширпотреба китайского.
А вот мы в Дольче Габбана, да Гуччи. Какие важные и крутые, нет круче нас. Губы наши поджимаются, подбородки поднимаются. Гордость обуревает нас от величия нашего. Еще бы крылья и поднялись еще выше над вами, проклятые миллионы. Толпы за нами ходят и берут у нас автографы, а мы еще думаем, не каждому дадим, а тому ли я дала? Вот мы проведем свой ритуал, перенесем грехи убийц на вас и распнем вашу любовь к нему, к мастеру ненавистному. И плюнем мы в колодец, и еще раз отравим колодец, из которого пил он. И мы хотим, а вы мешаете, потому что уверены, все сойдет нам с рук. И мессиры, продюсеры, да покровители, карабасы выроют для нас новые скважины, если изгадим колодец тот, пьем из которого. И сказали они так миллионам. И осталась тишина. Смолкли миллионы. Молчат. Только 6660 прыгают. А ту их, распни. Вот мы какие ловкие, вот какие тысячи у нас покорные и послушные. Слышите, миллионы? Эти тысячи нам поклонились, попросили у нас награды малые. Дайте нам хлеба, крошечек, со стола вашего. О, боги, боги, с бубнами. Дайте нам пыль вытирать с ваших ног. Мы холопы ваши верные. Мы понесем вам деньги наши, в труде заработанные, чтобы вы снизошли до нас и слово кинули. Автограф дали. Мы будем вам служить, а не ему, сироте из народа, что свет нес, что сердце свое пылающее отдал всем нам. Его нет уже здесь, а нам-то кому служить? Траур не может быть вечно. Бей нас, унижай нас, мы все стерпим и будем счастливы. О, Бог наш новый, молодой, бей свой бубен. Мы терпилые. Магдалана, Магдалана. И опять промолчали миллионы. И только ветер в водосточных трубах стонал. И выли шакалы в заброшенных домах. И бродили гиены, и скалились, как бы схватить кого. И гнетущая стала эта тишина, и небо заволокло тучами, и скрылся старый город в седой ночи. Море забурлило темными тяжелыми волнами, и громы грянули с небес, и пустыня образовалась у 6660 и лицедеев, и королевны, и свиты ее, и ни капли воды не было у них. И сказали они тому шаману с бубном: «Дай нам воды, о Бог наш новый, мы служим тебе». Убежал с бубном в сиреневую даль. Ноги быстрые, прыткие, только и видели его, и след простыл. Тогда обратились они к той, что была с ним, с мастером: «Дай воды нам та, которая была с ним». Но отвернулась та. Кудри распрямились и поникли, и тушь потекла под глазами, и блески на платье потускли, и каблук сломался, в руке остался, сама еле идет, хромает в одной туфле. Тогда 6660 они обратились к тому, что должен был беречь его, как зеницу ока. «Дай нам укрыться от бури тот, кто должен был беречь его!» И сказал тот чернявый, кучерявый, всем 6660. Я теперь и П, и П, не директор. Идите вы на дальний хутор бабочек ловить, больших и красивых. Сами не знаем, как выжить. Теперь без колодца, который мы обплевали, грязью закидали, болотной тиной залили, сожгли. И пошли они по темной и холодной пустыне в разные стороны. И звезды все погасли, и луна не вышла проводить их, потому что и природа не терпит предательства. Простите, я не могу предательства. И женщина, которая выдавала себя за ту, что была с ним когда-то, и предала его, как все, кто рядом с ним был, и П, и П. Помоги мне, устала я, нет сил от ветра и бури.
И он оттолкнул ее руку, как и тогда, когда умирал тот мастер. Он оттолкнул ее руку, как и его руку слабеющую. Оттолкнул Магдалану. Тогда она еще раз потянула руку к тому, кто должен был хранить его, как зеницу ока, и опять он оттолкнул ее руку и уткнулся в телефон набирать СОС. Но телефон молчал, зарядка кончилась. Базилевск открыл глаз, большой и круглый, покрутил им, затем открыл второй, потянул длинные ноги, кресло под ним заскрипело. Он медленно встал и сказал густым баритоном, который палился с темного неба в пустыне: «Каждому свое. Раньше надо было думать, дурачье. Спектакль окончен. Судьба вам дала единственный шанс, а выбрали вы грезы. Так всегда происходит с теми, кто предал того, кто пришел спасать души многих, кто нес свет, а его загасили глаза заведущие, руки загребущие. Судный день продолжается и будет вечен для предателей».